И в комментариях даже одного из участников, Ми мы не підемо, поки не буде повної идутрації. Сюда все, ну, так.

Júlia, estuco! На Майдане, на вот, как видите, все горит, все пылает. Вот э, с утра, в начало 9 утра, приехал батальон Киев 1. Киев Киев 1 и Киев 2, Киев 1 э, со стороны Европейской площади и э, из да, вот. А Батальон Киев 2 со стороны Хрищатика. Что вот. они и хотели? С, с ними коммунальщики. Как что? Зачистить Майдан? Зачистить Майдан? Конечно. Вы решили мне отдавать. Конечно, Майдан. нет. Конечно, нет. Майдан это то место, которое должно стоять и оно будет стоять. А какие требования на сегодняшний день у на Майдана? Сегодняшний день у Майдана? Полная люстрация власти, которая была обещана, но не проведена. Это раз. Второе. Запретить проезд полностью по улице Институтской это два. Потому что это есть кладбище. Это есть кладбище наших ребят, которые с нами там воевали. Которые отдали свои жизни за то, чтобы мы жили. Что вы планируете еще дальше сделать? Ну, мы... Баррикады будете ставить обратно? Будем, обязательно будем ставить. Скажите, а где будет сейчас стоять баррикады? Будет стоять на прорезной? На прорезной! Вот, вот. Закроем Михайловскую! Закроемся Ты возле Европейской Украины. площади, по идее. Ну и сверху на институтской. Вы собираетесь встречаться с Кличко? Обязательно, пускай выйдет сюда, пускай выйдет сюда и объяснит, что случилось. Да выйдет. Слава Богу! слава наш Богу. Слава пускай он выйдет сюда и расскажет. Скоро приедут хлопцы с востока.